Всем привет, с вами я, Роман Флай, это первое видео, и я купил вот такой вот набор Лего, и я сегодня хочу собрать с Лизой вот этот вот корабль, что-то такое. Что-то открывается-то. Цифани называется? Называется цифани. Смотри, видишь, как они должны. Здесь для пальцев. Зачем это? А это... Ай, это показывает, что пальцы ломать надо. Как же меня это делает? Мамочка, вот эти надо собрать. Да. Вот, не видишь? Да. Вот, собирай, давай смотри, вставляй. Смотри, тут две штучки пропущу. О, сейчас. Все. Наконец-то. 100 лет спустя. Вот, теперь соединяй. Вот. Раз пакетик, два пакетика, уже два пакетика. Вау. Ну, молодец. Оно уже было собрано. Давай, О, смотрите, все. Можно не собирать дальше, можно так оставить. Давай. Так, я сейчас быстренько заверну. Сейчас завернем. Маме покажи. Так, первое. Открыть человечка, чебуречка открыть. Вот первый пакет. Открывай, бери ножик. Чебуречка собрать надо. Так, тихо. Шлемик. Давай я первый. Так, а какая голова нужна? Вот это. Давай я первый начну собирать. Вот. Вот здесь не один. О, здесь... Вот Ребята, три смотрите. цифры, вот. Один, Здесь есть два. акула. Это Акула. потом уже получается. Я. Да. Смотри. Ты ему Это что? какая цифра? Пока что шлем не надевай, шлем пока что не надевай. Это 2. Так, это? баллон. Так, а это что? Так, это... Рыбка. Рыбка, ребята, рыбка. Одну Вот как здесь ты есть такая соберешь? акула жареная. Вот смотри, классно. вот, наверное, Рак. Это что, волосы или что это вообще? Кепочка. Это девочка? Это девочка. А это пацан. Подожди, что ты мутишь? Ты взяла мой костюм. Эх, твой? Да, потому что видишь, чувак в этом в костюме вот, зеленом. вот. Видишь? Так, что это у нас? Взаимствовала твой костюм. Что здесь такое? Лиза, скажи ей, она психует. Неправильно. Рома, тебе волосы не нужны? Что там впереди? А у меня без волос, чувак. У меня шлем. Лиза. А это чьи волосы? А я откуда знаю? Лиза, скажи неправильно. Так, Ребята, здесь, короче, лишний парик. Делать. Тебе нужен? Вот лодочка ну вот, твоя. смотри, вот что-то как будто этот фоткает его. Ну тогда, когда шлем снимешь потом. Что-то я как-то наоборот этот надел. Какой чел? Очки. Так. Вот это вот. Так, а где он водолазный этот водохлеб? Вот это. Водохлеб. Так, сундучок. О, помнишь, у нас такой был? У нас. У меня. Он там есть еще. Вот это вот куда, Люда? Ну да. Смотри, вот это вот больничка. Ой, Да, больничка. О, у меня тоже костюм. не Ой. знаю, найдется. Вот я лучше пока прическу сниму, Это где Я одену это. тут? Так, чтобы плавать. О, ласты. У меня ласты, это где мои твоя ласты. Найка? Они ласты. Вот, Вот, она, вот. здесь вторые есть Это ласты. тоже, Люда, это с Это обе парикмахерской мои. или с больнички, слышишь? Так. А, Ну, здесь мы, короче, это твой парик, потому что мы можем быть и обычными людьми, и можем и садик, плавать. вон там вот. Нет, потому что Зы, видишь, он нашел. Вот, ты что психуешь-то? А вот дама, вот она, Суана. Да, ты... Подожди, как она? А где мои очки? Нифига себе, у тебя пухалка, блин. Вот А где мои очки? Это то, что идет в комплекте с этим. Надо сначала С дамой. к ней Арбузики подойти, где и серая шлем. такая, Ну что, если она без этого? светится это такая. откуда, Бутылочку, Люда? газировку. Серая такая. Вот наши штука. люди Она и получились. Это получается. откуда? Парикмахерская. Да. Ты собирай себе эту даму тогда. Вот значит так, арбузик Давайте дама. соберем для начала подводный. Это откуда? Нет. Ребят, подходим к пакетику номер 2. Человечек. Кстати, вот подводный мир у нас. Это вот перед.
Ой, не хочется вываливаться сразу. Так. 15, 120 будет, 120 не будет. 115 же меньше, чем 120. Еще этот пакетик пока что Может, эти уберем. маленькие? вот эти? Я думаю, 120 будет. Так. Ящика, рабочий. Так. Можно так и будет. Что-то мой помощник ушел куда-то. Помощник, алло. Помощник, блин. Ну, где-то 130. Помощник сказал, что он сейчас придет. Помощник. Сейчас, подожди. Он сказал, сейчас пойду. Ей надо, чтобы она сама. Там где-то 130 будет, больше. Высыпаем самолета. Вы вот этим вот мизерным поставили? Нет. Какие мы с ним? Я говорила же, мама. Вот эти, ну, ты говорила, нет. Я уже понял. Инструкция какая-то непонятная. Ромка первый раз долго собирал. Да, очень. Поэтому я один купить не забыл. А, вот это хвост, да? Ты чё? Да, это хвост. Так, ребята, помощник что-то там задержался. Это машинка. На жопу сяду, я поставлю ящик. Ящик. Мам, помоги найти. Что? Да никуда ты дядь попали. Что найти? Здесь должна быть такая вот. Вот еще. Это же не видно. Помогите мне тут сейчас. Они с боков. Я пока вот не помогу. Что мой помощник где-то пропал? Алло. Можно я тебе Ей, помогу? наверное, надо. Алло, помощник, ты где? Пока Лиза там помогать нам. А, да. Чё? Ушла там. Дальше шестой двери. Мы там самолет собираем. Двери. Лиза, тебя Роман прям ждет помощницу. Нельзя, я сказала. Так. Классно. Белые окна. Вот они. Одно. Она уже, Рома начинает уже плотку строить. Стеклышко. Потеряли стеклышки. Рома, жди суп разогретый. Ща. Мама, когда будешь кушать, будешь? Так иди кушай, бабушка ждет. Сейчас, ребят. Я подварила картошки. Передай на так. Пошли, потом дособираем. Получается, Пошли, потом дособираем. Что ты здесь Есть. уже собрал? Я уже собрал почти всю тебе водку. надо достать картошку. На, наклей. Сейчас можно посмотреть на ваших вот этих флаур? Смотри, Я какая подварила картошку. Но говорю, Вот картошки сейчас. нету. Заходите, Вот это вот экран. Вам Вот. любит только Дима у нас. Экран, да. Он только туда. Съешьте одну Я уже кусочку, туда ням. не ложу, потому что Ай. там они первые. Ой, прическа такая, прическа такая прикольная. Ребят, короче, соберем. Подключимся. Соберем, покажем. Ребята, подписывайтесь на Еёный лайк, на мой ТикТок, на мой Инстаграм и на наше ВК. Вот что у нас Ссылка на контакты, ТикТоки и лайки в описании Вот смотрите. под роликом. У нас тут подводный мир. У нас тут есть чебушина. Классно. Плавающая. У нас есть краб. У нас, кстати, у людей можно снимать вот эти вот маски и волосы делать. Ребят, в следующей серии мы вам покажем, что вот это вот за Из себя представляет. Да, что это представляет. А можно в это поиграть мне? Ну все. С вами был Роман Флай. Всем удачи, всем пока-пока. Можно в это?